Так, друзья, всем привет! Сегодня приехал на старое урочище. Буду ходить по руслу реки, искать находки. Если будет что-то интересное, обязательно покажу. Вот эта часть деревни еще сохранилось несколько домов. А здесь у нас уже урочище. Дома стояли вдоль реки. Сейчас домов уже нет. Фундаменты все перерыты, как и все окрестности. Вот пойду по речке. Посмотрю, что там с речки.
Так, друзья, первая находка. Бычелочка. Медная, наверное. Без опознавательных знаков. Ну да, медь. Рисунка никакого нету. Возможно, сделалась из монеты колечко это. Скорее всего. Дно очень каменистое. Выкапывать сигналы тяжеловато.
Что, идем дальше. Все, вижу, это металл, железо. Сейчас вытащу. Похож, конечно. Вот, да, вот тут сильное течение, очень сильное. Так, друзья, вынужден я распрощаться с этой прекрасной рекой. Вот сзади меня урочище. Через него я только что прошел. Из более-менее находок это только колечко. Сейчас еще пройду обратно, потому что автомобиль там стоит. Может, заеду куда-то в поля. Будет что-то интересное, покажу. На ручье ничего особо не нашел. Приехал я на выбитое поле. Как я думал, выбито мной же. Ходил я по этому полю в том году с глючной катушкой. Находок было мало. Сейчас потихонечку начинают появляться. Так, уже смеркается. Обзор сегодняшних находок. Ну, конина какая-то, кусок проволоки. Такая вот штукенция с цифрой 3. Пули. Колечко, которое достал из воды. Есть вот такая вот штучка непонятная. Что это такое? От чего? Вот такая вот серебрушка. Что это было, не знаю. Возможно, это луч от крестика. Пуговица, орлянка с целым ушком. 10 копеек. В этом год 30 какого-то. 2 копейки 35-го. 10 копеек щитовик. Еще 10 копеек щитовик. Вот это у нас полушка убиенная. А это то, что я достал из воды. Успел, пока у меня не сел фонарь ночью. Не густо. Всем пока, подписывайтесь на канал, ждите нового видео.